А яке ж торжество без тих, без кого часом і не запам'ятати все щасливе дійство? Це фотографи, і у нас сьогодні в студії найкращі фотографи нашого міста. Це Сергій Штепа і Марина Літвінова. Вітаю вас в нашій студії. Як скажіть, як у вас вистачає взагалі терпіння на молодих? Бо, от, наприклад, у мене є гарний друг. Він е, перукар, і він каже: всім роблю зачіски, але тільки не нареченим. Почему вы, как вы связались с молодыми? Человек, легко с ними працювати? Знаете, нам, наверное, очень везет, поскольку мы видим молодоженов уже после того, как невесте сделали и прическу, и макияж. И она уже выговорилась, она уже расслабилась, и к нам приходит более довольный. К тому же она предвкушает, что вот буквально через пару часов будет тот самый долгожданный момент, когда она все-таки поставит эту подпись. Там уже гораздо проще. Марина? В целом, каждый человек должен любить свое дело. Если ты с любовью относишься к своей работе, она приносит удовольствие, и а, клиенты, когда к тебе приходят, ты все равно выбираешь клиента близкого тебе по духу. И точно так же и молодожены. Поэтому, в принципе, день, который ты проводишь с людьми, ты проводишь всегда в кайф, ты проводишь его с удовольствием. Это не приносит никакого а, напряжения совершенно. Я бы еще хотел добавить, что фотограф, если он действительно профессионал, он должен быть психологом, который поможет паре расслабиться в этот день. Он будет их наставником. Он подскажет им, когда нужно куда-то пойти, что либо сделать. Он подскажет, как себя вести с гостями, которые могут чем-то донимать или отвлекать. Он подскажет, как общаться с теми людьми, которые, например, постоянно звонят по телефону и хотят поздравлять по 20-30 минут. Фотограф это не просто тот человек, который нажимает на кнопочку. Это, это человек Да, это человек, который, по сути, он является, может быть, даже третьим по важности в этот свадебный день. И он должен быть действительно очень близок по духу к молодоженам. Поэтому важно найти не только того фотографа, чьи работа нравится, но и того, с кем комфортно общаться. Это я целом, такой выбираю по всем сферам жизни людей. Скажите, пожалуйста, вы сказали, что при приезжая... Вже пара до потім, потім розписується спочатку фотографується, потім розписується. Взагалі, наскільки важлива ця от хронологія да, розставлення подій? краще фотосесію робити після саме цього дійства розпису чи до як взагалі от найкраще от ви радите своїм да клієнтам? Я би посовітувала спочатку розписатися. ответственная часть уже выполнена, выдыхают всегда молодожены. Фух, говорит, а что, так быстро, так долго готовились, так быстро, что уже как бы они расслабляются. И, конечно же, прекрасно, когда именно съемочный процесс, если он происходит в день, Росписи, если он идет на вторую половину дня, к закату, к закатному солнцу. То есть это очень важно. Всегда очень сочные, прекрасные фотографии, если это лето уже жара спадает. Это максимум комфорта, максимум яркости, сочности в работах и, ну, в целом, в настроении и ребятам, и фотографам вообще намного легче еще до дня. Однозначно, однозначно. Я от себя хочу добавить, что бывают такие ситуации, когда, к сожалению, невозможно провести прогулку или, по крайней мере, всю прогулку после росписи В таких случаях приходится делить ее на две части и ехать например какой-нибудь отель фотографироваться до загса а на природу после очень многие невесты боятся ехать на природу до росписи потому что они хотят чтобы их платье было кристально чистым белым светлым что невозможно после прогулки на хортице ничего страшного едем в отель фотографируемся там потом роспись а потом уже можно и водичку и на песочек Ну, ми трішки заговорили за місця в Запоріжжі, де можна фотографуватись. Найкраще для фотозйомки для, для молодят, Тут ви порадили які? Ну, звісно, там ми не, не говоримо, там не рекламуємо якихось речей. От саме можливо, природа. Чи от у нас популярно зараз на бази відпочинку від'їжджають? Як ви, як професіонали, що порадите? Я думаю, що прежде будь-яка пара має їхати на Хортицю. Хортица – это такое место, альтернативы которому нет, наверное, ни в одном другом городе Украины. И на Хортице на расстоянии буквально 3-5 минут езды сосредоточено 5-10 красивых локаций, каждую из которых можно подобрать индивидуально с фотографом. Я рекомендую обязательно, даже если есть всего 2-2,5 часа на прогулку, все-таки выезжать на Хортицу и проводить ее не в пределах города или проспекта, а именно там. Поскольку там есть разнообразие, там есть красивые места, где и пляжи, и вода, и леса, и деревья, которые красиво растут вокруг каких-то там ландшафтов приятных. Поэтому стоит поехать туда и, может быть, потратить даже время на проезд, но зато посниматься с такой интенсивностью, что на Хортице снимешь за полчаса так много материала, как в городе снимал бы три часа. То бишь на природу, да, вот вы, Сергей. Определенно. Вам лыща, да. вам Марина. Однозначно, природа, однозначно самое любимое место. Это остров Хортица, но, как правило, при встрече с молодоженами я всегда спрашиваю, где происходит роспись, где происходит уже непосредственно банкет. И я всегда рекомендую выстраивать и по таймингу, и выстраивать маршрут, чтобы не делать лишних телодвижений, то есть не тратить время на долгие переезды. Либо, если тратится время, то, как сказал Сережа, выезжается на хортицу и там по максимуму фотографируется, возвращается уже непосредственно в ресторан. Или же двигаться по маршруту в сторону ресторана. То есть, чтобы ну, некая логистика. Была. Чтобы логика была, да, да, да. Тогда да. и успеваешь Точеньком, по максимуму. И, конечно же, прекрасно, да, когда да. ты совмещаешь и интерьерную съемку, и природу, тогда разнообразие в работах в конечном результате а, намного больше. То есть в идеале совмещать чуть-чуть интерьера. И основное, конечно же, всегда за природу, если позволяет погода, если солнечный день, всегда... тільки на хочеться дізнатись про ваші секрети. Ми спочатку заговорили, що фотограф це не тільки гарний спеціаліст да, в своїй сфері, це і гарний психолог, підтримка, у які у вас є секрети, і чи чи лег, легше, наприклад, жінці заспоковувати жінку чоловіка? От саме ви, як да, представники різних статі, як, як вам легше працювати з вашими замовниками. знаете, мне кажется, пара в этот день, она едина и неделима. И нельзя говорить, что я могу успокоить невесту, но не могу успокоить жениха. И невозможно успокоить кого-то одного. Как правило, их средства и переживания, они общие и едины. И поэтому успокаивать приходится обоих ребят сразу. Поэтому, в принципе, нет никакой разницы, какого пола фотограф. Главное, чтобы он умел найти общий язык с парой, как и с единым целым. Но частично за все историчные наречена. Да. Но я... не всегда, вы знаете, в наше-то время. Вот. А что касается советов и рекомендаций, то Вроде бы и шутка, а вроде бы и нет. Не берите с собой гостей. Или, по крайней мере, не берите с собой много гостей на прогулку. Если с вами будет 5-7 человек, самых близких, самых родных, они будут вам только помогать, они будут вас развлекать, веселить, накрывать вам стол, подавать шампанское. А если с вами будет 50 человек, которые приезжают на огромной маршрутке или на автобусе «Ласт Турист», поверьте, вам будет трудно. у увага будет распыляться на них. Да, а к тому же они могут забрать ваш букет, съесть ваши бутерброды, а, могут пролить шампанское на ваше платье. Было такое. Да, да. у меня было мочи. такое, что и проливали шампанское. Букет невесты оказывался почему-то на бабурке. Бутерброды, которые были в лимузине молодоженов, Кушал дядя Петя, сидящий mm -hmm. в мерседес Sprinter. Всякое бывало когда большое количество гостей, они всегда требуют к себе больше внимания, и они требуют к себе молодожен. То есть нет возможности их забрать и там час гулять. Они всегда кричат, они всегда там, ребята, мы с вами, или же в наглую метутся, забирают ребят к себе, отнимают у нас как бы немножко рабочего времени. Поэтому лучше гостей на банкет. ЗАГС и банкет. Или же на выездной церемонии сделать а, сессию с гостями уделить каждому внимание, а потом уходить на прогулку уже непосредственно на фотосессию. Есть еще один маленький секрет, можно взять все-таки гостей с собой на прогулку, но если там будет хотя бы 3-4 места, а гостям сказать только об одном месте. И вот они в первое место приехали, разложили шампанское, мы пофотографировались и с ними, и без них, а потом тихо-тихо-тихо уехали дальше. Никому не сказал. Запомните всю эту пораду От да, Сергея Штепа От Марины Литвиновой Ее какая порада? Получать удовольствие Основное, ваша задача, это ваш день, это ваш праздник И главная задача, это получить удовольствие От себя, от близких Получить максимум позитива ни одна свадьба не проходила по сценарию с точностью на 100%, как вы запланировали. Всегда будут какие-то нюансы, всегда что-то не совпадет. Поэтому нужно быть к этому готовы и не ожидать, да, чтобы не было синдрома неисполненных надежд. Просто получайте удовольствие, радуйтесь жизни, это ваш день и только ваш. То есть нужно максимально-максимально на позитиве. А по поводу кого успокаивать, на моей практике жениха практически успокаивать не было необходимости. В основном девушки, они более эмоциональны как бы кому-то может быть чуть-чуть алкоголя, кому-то хорошая беседа за ручку, чмоки в щеки. Я не знаю, я всегда стараюсь радоваться, всегда улыбаться, шутить, разряжать обстановку. І в принципі допомагає іноді ще можна показати просто пару красивих фотографій на і вони забувають або цьому стали фоткаться, давай фоткаться дівчинка і зразу запитують, як вийшло, давайте дивиться зразу. А часу немає давайте і і все проходить на на давайте ще й і подивимося. Фотокартки давайте. Скажіть, будь ласка, кур'ози траплялися якісь от на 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 вашому досвіді такого, що от запам'яталось на все життя. У мене був один кур'йоз невеста. Выбрала платье, девочка очень худенькая, платье выбрала, сняли с нее параметры, платье должны были ушить. Прошел какой-то промежуток времени, свадебная подготовка нервы, она еще больше похудела, и когда она забирала платье из примерки, она его не перемерила, то есть вот ее ей ушили платье, она не сделала контрольный замер, то есть это буквально там день до свадьбы, два, в день свадьбы она одевает платье, а оно на ней вот корсет полностью вокруг нее по оси катается. Я, видеографы, мы, мы сидели, мы шили корсет, мы ушивали в день свадьбы, пока невесту собирали, пока ее красили, мы шили, ушивали корсет. Конечно, получилось здорово, профессионально, опыт шикарный, но, девушки, рекомендую обязательно все перепроверять несколько раз. Лучше все проверьте, чтобы все сидело, чтобы все идеально, нигде ничего не терло, потому что ну, целый день в платье, если оно пышное, то в принципе, требует и выносливости, и вам должно быть удобно. Как бы там некрасивое оно, там шикарное платье, но вы должны быть, ну, чувствовать себя в нем комфортно. У меня всякое бывало, помимо букета, Который оказался в другом районе города. Было такое, что букет чуть не скушала лошадка. Мы даже с лошадью, и вот ей очень понравился запах, она немножечко от него откусила кусочек. Повезло, что это был очень маленький кусочек, очень-очень, поэтому мы смогли фотографироваться дальше. Этот букет так и остался до конца дня. А еще была такая курьезная ситуация, когда в течение свадебного дня очень доставал дядя, по-моему, Толя из маршрутки, да, который, как оказалось, случайно сел в эту маршрутку, он был вообще с другой свадьбы. Так, все ж таки, судячи з того, що ви говорите, що гостей треба по мінімуму брати, особливо на, на виїзні фотосесії. Для чого свя... для кого свято це робиться? Для Для, пари. для рідних чи для пари, для пари. От, дуже розбігаються думки з цього приводу. Хотілося б експертів почути. Я считаю, что в першу чергу организовать свадьбу для себе. Но, как показує практика, очень часто родители ждут этого события, конечно же, в их жизни это тоже очень-очень важный день. И начинается с маленькой свадьбы, собираются родственники и родственники, и образуется большой банкет. Поэтому лучше найти некий консенсус между молодежью и родителями, найти компромисс, может быть, с родственниками собраться либо в этот день, а в другой день провести съемку, то есть сделать именно такой родственный, родственный день. Или же, соответственно, всех родственников собрать, может быть, там уже после свадьбы, после росписи и гульнуть. То есть всегда можно найти решение в любой ситуации. Но ребята должны получить максимум удовольствия, потому что это их праздник, это их день. Я полностью поддерживаю Марину, хочу от себя добавить только то, что да, мне родителей нужно учитывать, но не забывать, что свадьба в первую очередь делается для себя. Потому что это самый главный день жизни людей, и они должны провести его так, чтобы он запомнился именно им навсегда. Не родителям, не друзьям, не гостям, а им самим. И нужно делать то, что будет приносить счастье именно паре. Дякую. Сергей Марина еще завитали до нас. Дуже цікава розмова. Я верю, что мы встретимся на одном из весель с вами. И Що говорити судячи з розмови з нашими експертами фотографами, ми зможемо зробити висновок, що на весілля треба брати по мінімуму людей. Може бажано навіть їхати в якусь далеку країну.